Орлуши, на стих «Мы с тобою в России остались одни». Никола ни двора, ни друзей, ни родни, мы с тобою в России остались одни. Гнутся крыши от веса сосулечных льдин, мы остались с тобою один на один. Занавешены окна давно, чтобы нас не увидели страшные люди без глаз. Перерезанный шнур не погасит экран, посыпающий солью зияние ран. В каждом слове зловещий кровавый кисель. Заводных соловьев ядовитая трель. Никому не пиши, никому не звони. Мы остались с тобою в России одни. В дверь услышав звонок, открывать не спеши. За тобой пришел человек без души. У него вместо мозга густой холодец, как у всех сердобольных людей без сердец. Изо рта краснозвездных идей перегар. На холодном лице черноморский загар. Он готов на последний решительный бой. Сверлит дверь глазок его глаз голубой. Мы с тобою в России остались одни. Не кукушка, а ворон считает нам дни. Он добычу скоро считает твой глаз, как и все, что останется скоро от нас. К сожалению, удел у страны без толков быть лишь словом на форме плохих игроков. А березом судьба превратится в муляж, лечь зелеными пятнами на камуфляж, чтобы мы, обитатели нашей страны, были миру на фоне страны не видны. Я болею душой, я по праздникам пьян, как любой из живущих вокруг россиян. Но довольно давно уже в дней пустоте стали гости не те, стали тосты не те, иногда даже некому руку пожать. А ведь мне с ним рядом в могилах лежать, среди тех, кто поет под шуршание знамен, есть хозяева милых мне с детства имен. Но в последние дни изменились они. Мы с тобою в России остались одни. Совершенно, похоже, лишились ума лже-Владимир, лже-Суздаль и лже-Бугульма. Через сотни наполненных скрепами клизм в нас качает лже-веру и патриотизм. Между ребрами ноет, инфарктом грозя, и остаться не в мочь, и уехать нельзя, и уехать нельзя, и остаться не в мочь. Прочь отсюда, но где это самое прочь? Мы останемся здесь, но секрет сохрани. Мы с тобою в России остались одни. Орлуши, на стих «Мы с тобою в России остались одни». Жалко вас, одиноких таких дураков. Извели столько нужных, а в целом бессмысленных слов. Даже вредных, вложи их в другие уста. Ну а вам на двоих и слова не чета. Вы же выше поникших пред Богом голов, выше походя вами растерзанных слов. Так что, судя по теме, зачем вас жалеть, если вы вороньем над страной, точно смерть, застилаете небо и солнце от глаз и совсем за людей не считаете нас. Под ногами у вас будут земли гореть, на российскую землю вам будет не сесть, не на юг, а на запад вам нынче лететь, где вас ждет, не дождется бесславная смерть.